Не знаю, как другие, а я предполагал стоимость шахедов на порядок ниже. Просто когда пошли первые атаки этими дронами, несколько источников написали, что это будет для нас большой проблемой, потому что стоимость средств ПВО, которые по ним работают, гораздо выше, поэтому даже если шахеды никуда не попали, а их просто сбили зенитчики, это тоже не очень хорошо. Логика там железная. Любая война держится на экономике. И если сбивать шахеды выходит дороже, чем они обходятся лаптям, то это тяжелая ситуация, потому что рашисты запускают их постоянно. Публиковали опорные данные по стоимости одного дрона в несколько десятков тысяч долларов. Но оказывается, все несколько иначе. Картину экономических взаимоотношений Ирана и Московии по дронам успешно раскрыли наши хакеры. Так, группа Prana Network объявила о том, что они взломали серверы электронной почты иранской компании Sahara Thunder, которая является фасадом для КСИР по коммерческим сделкам с оружием. Вот перечень файлов с этих серверов. В этом развале пусть копается наша разведка и соответствующие службы партнеров, а эпизод, связанный с поставками на Россию дронов «Камикадзе Шахед-136», освещен достаточно подробно. Из переписки следует, что иранцы запросили $375 тысяч за один «Шахед-136». Но после переговоров Россия сбила цену до $193 тысяч за один БПЛА при закупке партии от 6 тысяч единиц или $290 тысяч за один БПЛА при закупке 2000. Таким образом, один дрон для армии рашистов обходится примерно в $200 тысяч. А это совсем другой порядок цифр. Общая стоимость контракта на производство, включая передачу технологий, оборудование, 6000 комплектов БПЛА, программного обеспечения составляет $1,75 миллиард. Как видно из документов, оплату полную или частичную Москва осуществляет золотом. По крайней мере, из документов следует, что в рамках сделки Тегеран получил от компании Алабуга Machinery, которая занимается сборкой и обслуживанием дронов, 2 067 795 граммов золота год назад. Возможно, это не единственная поставка металла, но это задокументировано по всем правилам с актом приема передачи. Дроны в этой переписке зашифрованы позицией «Моторная лодка Dolphin 632». Теперь, когда видно, как выглядит конвейер поставок, становится понятно значение мобильных групп, которые рубят беспилотники из пулеметов. Каждый сбитый экземпляр – это как раз и есть то самое истощение ресурсов, на которое рассчитано массовое применение дронов. Конечно, далеко не все дроны сбиваются таким образом. Тем не менее, это вносит определенную ясность. Кстати, этот пакет документов ставит формальную точку на сказках Тегерана о том, что он не поставляет оружие в Московию, и песни Кремля о том, что они сами изобрели аналоговнетный Тегерань-22. Возникает вопрос. Сколько нужно тыкать палкой в кулебу, чтобы оно вышло из спячки и хотя бы вызвало иранского посла? О разрыве дипломатических отношений речь не идет, но хотя бы что-то промямлить можно? С другой стороны, министра иностранных дел у нас нет с 2019-го, и все эти вопросы исключительно из области теории зекротопломатии.